Зачем собаки облизывают хозяина? У собак вылизывание служит знаком любви и заботы. Дело в том, что щенков с рождения вылизывает мать. Она умывает их от грязи и поддерживает их шерсть в чистоте. Во время игр щенята также начинают вылизывать друг друга, а также маму. Для них это знак внимания и заботы. С помощью вылизывания собаки ощущают единство стаи. Эти воспоминания сохраняются у собак до конца жизни. Появившись в человеческом доме, собаки начинают вылизывать дорогих им людей, в частности, хозяина. Для хвостиков это способ сказать «я люблю тебя». Подпишись на канал, чтобы знать все о собаках.